Кашель с кровью, кровохарканье. Причины, что делать, к какому врачу обратиться. Мокрота является нормальной реакцией организма на воспалительные процессы, протекающие в дыхательной системе. Благодаря кашлю с мокротой легкие очищаются от бактерий, пыли, гноя и других вредных веществ. Но если при кашле в слизи обнаруживается кровь, это должно насторожить и стать поводом для того, чтобы в срочном порядке обратиться к врачу, поскольку данный симптом может указывать на опасные для жизни заболевания – пневмонию, абсцесс легкого, туберкулез легких, острый бронхит, трахеит, рак органов дыхательной системы, бронхов, легких, глотки, бронхоэктатическую болезнь, эмболию легочной артерии, респираторный муковисцидоз, легочное кровотечение, посттравматические патологии, глистные инвазии, легочную гипертензию. Кровохарканье при пневмонии, воспалении легких. Кашель с пенистой кровью или ржавой мокротой характерен для тяжелого течения воспаления легких. Кроме того, у больного будут присутствовать и другие симптомы. Повышение температуры тела до отметок 38,1-39, озноб и лихорадка, глухой кашель, повышенное потоотделение, боль за грудиной, одышка, удушье, сильная утомляемость и слабость. Пневмония, особенно в запущенной форме, требует госпитализации больного. Лечением пневмонии занимается терапевт либо пульмонолог. Кровохарканье при абсцессе легкого. Осложненное течение пневмонии и иных легочных заболеваний может стать причиной образования в легочной ткани полости, наполненной гноем. Это и есть абсцесс легкого, ведущим признаком которого является влажный кашель с выделением большого количества мокроты с гноем и зловонным запахом. Зачастую приступы кашля мучают больного по утрам, при этом в мокроте может обнаруживаться кровь. При возникновении массивного откашливания кровью проводится удаление пораженной части легкого. Прорыв абсцесса приводит к улучшению состояния. Температура тела понижается, уменьшается боль в груди, восстанавливается аппетит, хотя одышка и слабость сохраняются. Лечение, назначаемое врачом-пульмонологом, включает применение антисептических растворов, противовоспалительных, антигистаминных и иммуностимулирующих препаратов. Кровохарканье при туберкулезе. Интенсивный кашель с выделением кровавой мокроты, усиливающийся в утренние часы и ослабевающий ночью, может указывать на туберкулез легких. Особенно в сочетании с другими ведущими симптомами туберкулеза – появлением в мокроте гноя желтого либо зеленоватого цвета, увеличением лимфатических узлов, подъемом температуры до субфебрильных цифр, чаще всего температура поднимается ближе к вечеру, повышенной потливостью ночью, снижением массы тела, апатией, общей слабостью. Туберкулез – опасное заболевание, ежегодно уносящее более миллиона человеческих жизней во всем мире, поэтому игнорировать его признаки просто недопустимо. Лечение проводится исключительно под контролем врача-фтизиатра с применением противотуберкулезной химиотерапии. Кровохарканье при бронхите. Хронический или длительно непроходящий бронхит сопровождается частым удушающим кашлем с мокротой, содержащей прожилки алой крови и гной. Сама мокрота при этом густая и слизистая, ее достаточно тяжело откашлять. В пользу бронхита могут свидетельствовать и другие признаки: высокая температура, одышка, охриплость голоса, быстрая утомляемость при нагрузках, общая слабость. Лечение бронхита включает прием бронхолитиков и отхаркивающих препаратов для облегчения отхождения мокроты, ингаляции с антисептиком, обильное питье, увлажнение воздуха в помещении, питание, обогащенное белками и витаминами, прием антибиотиков при осложненном течении заболевания. Лечение бронхита проводится врачом-терапевтом. Кровохарканье при трахеите. Основной симптом трахеита – сухой приступообразный кашель, который сопровождается болью за грудиной. В первые дни заболевания наблюдается незначительное выделение густой слизистой мокроты, но спустя несколько дней ее количество значительно увеличивается. Мокрота может быть с примесью гноя либо с прожилками крови. Помимо изматывающего кашля, при трахеите поднимается температура до 37-37,5 градусов, появляется боль в горле и изменение голоса. Из-за того, что кашель не уменьшается даже ночью, присоединяются такие симптомы, как раздражительность, усталость, бессонница, головная боль. Лечением трахеита занимается лор-врач, который при необходимости может привлечь пульмонолога. Кровохарканье при раке легких. Кашель с кровью при раковых опухолях легких
Появляется на ранних стадиях онкологии. С развитием ракового процесса количество мокроты с кровью будет увеличиваться, особенно если новообразование локализовано в центральной части легкого. Важно диагностировать онкологию на ранних стадиях, что значительно увеличит шансы на выздоровление. Первые признаки рака легких. Субфебрильная температура, которую не получается сбить жаропонижающими средствами. Утренняя слабость и усталость. Эти признаки лишь усиливаются к вечеру. Появление кожного зуда с развитием дерматита. В некоторых случаях возможно образование наростов на коже. Боль при дыхании, слабость мышц, повышенная потливость, отечность конечностей, резкое изменение веса. При появлении перечисленных признаков необходимо незамедлительно обратиться к пульмонологу либо к онкологу для проведения обследований и уточнения диагноза. Кровохарканье при бронхоэктатической болезни. В случаях, когда полости в бронхах заполняются гнойным содержимым и развиваются необратимые процессы в легочной ткани, говорят о бронхоэктатической болезни. Кровохарканье является одним из ранних симптомов данного заболевания. Интенсивный кашель мучает больного с утра, тогда как днем беспокоит намного реже. При этом обильная гнойная мокрота имеет зловонный запах. Помимо кашля с кровью, при бронхоэктатической болезни наблюдается следующая симптоматика. Повышение температуры до субфебрильных отметок. Общая слабость, чрезмерная потливость, тахикардия, одышка даже при незначительной физической нагрузке, снижение аппетита и, как следствие, потеря веса, деформация грудной клетки, симптом барабанных палочек, бледность кожи, неприятный запах изо рта. При появлении нескольких из перечисленных признаков следует записаться на прием к пульмонологу. Кровохарканье при эмболии легочной артерии. Внезапная закупорка эмболами легочной артерии – чрезвычайно коварное и опасное состояние. Коварное потому, что не имеет особых специфических признаков и может протекать практически бессимптомно, а опасное потому, что может стать причиной остановки сердца и внезапной смерти. Кашель с мокротой и кровью, возникающий при тромбоэмболии легочной артерии, спустя несколько часов после сильной боли в груди, наблюдается при кровоизлиянии в легкое. Следует обратить внимание и на другие симптомы ТЭЛа – одышку, поверхностное дыхание, сильную боль в груди при глубоком вдохе, из-за чего у пациента развивается панический страх смерти, снижение артериального давления, головокружение и потеря сознания вследствие нарушения кровообращения, судороги, синюшность кожного покрова, являющийся предвестником остановки дыхания, холодный липкий пот, повышение температуры до 38 градусов. Симптомы тромбоэмболии быстро прогрессируют, поэтому при их появлении показана срочная госпитализация. Кровохарканье при муковисцидозе. Респираторный муковисцидоз – это наследственное заболевание, при котором поражаются органы дыхания. Симптомы муковисцидоза у подростков и взрослых. Спазматический кашель с отделением вязкой мокроты с гноем и прожилками крови. Частые простудные заболевания. При прогрессировании данных признаков необходимо посетить терапевта либо пульмонолога для корректировки лечения. Кровохарканье при легочном кровотечении. Легочное кровотечение представляет серьезную угрозу для жизни пациента вследствие обширной внутренней кровопотери, усугубляющей течение заболевания, которое ее и спровоцировало. При легочном кровотечении кашель сопровождается выделением мокроты с примесью жидкой алой крови, либо ее сгустков. Позже кровь в мокроте приобретает темный, ржаво-коричневый оттенок. Предвестники легочного кровотечения – сухой интенсивный упорный кашель, ощущение булькания и чувство жжения в груди на пораженной стороне. Симптомы легочного кровотечения – боль в груди, одышка, тяжелое учащенное дыхание, гипотония, головокружение, слабость, побледнение лица, холодный липкий пот, шум в ушах, потеря сознания, судороги. Первая помощь при легочном кровотечении. Вызовите бригаду скорой помощи, поскольку остановить легочное кровотечение самостоятельно вы не сможете. Успокойте больного, разговаривайте с ним мягко, но при этом с уверенностью в голосе. Помогите принять больному положение полусидя, подложив подушку под поясницу, при этом его спина не должна быть ровной. Обеспечьте полный покой пострадавшему, который не должен ни двигаться, ни разговаривать. Расстегните тугую одежду, расслабьте ремни, чтобы максимально обеспечить приток свежего воздуха и тем самым облегчить дыхание. Наложите на поврежденную сторону лед, либо компресс с холодной водой. Тепло и горячая вода лишь навредят в данной ситуации. Не вводите самостоятельно никакие препараты, особенно противокашлевые, так как многие из них способствуют расширению сосудов, что лишь усугубит кровотечение. Кровохарканье после травмы.
Речь идет не только о травматических поражениях органов дыхательной системы, а и о последствиях эндоскопических исследований. Так, при переломе ребер вследствие попадания воздуха в плевральную полость появляется кашель с примесью крови. Нарушение дыхания, которое становится частым и поверхностным, падение артериального давления, учащение сердцебиения и резкая боль в груди требуют неотложной медицинской помощи. Если кашель с вкраплениями крови появился после катетеризации легочной артерии, бронхоскопии или биопсии легких, беспокоиться не стоит, так как это следствие разрыва капилляров, которое пройдет без лечения. Кровохарканье при глистных инвазиях. Определенные виды гельминтов, например, аскариды, свиной цепень и хинококки, оседают в легких, разрушая легочную ткань и провоцируя мокрый кашель с кровью, особенно после физических нагрузок. Кроме того, больных беспокоят следующие симптомы: повышение температуры тела, слабость, боль в животе, нарушение стула, аллергические реакции на те агенты, которые ранее не вызывали иммунного ответа. На основании лабораторных исследований и рентгенографии паразитолог-гельминтолог или инфекционист назначит противопаразитные препараты с учетом вида гельминта. Кровохарканье при легочной гипертензии. Нарушения в работе сердца могут спровоцировать развитие легочной гипертензии, для которой характерен застой крови, приводящий к появлению ее в мокроте. Кровохарканье при легочной гипертензии сопровождается и другой симптоматикой – одышкой, которая появляется в состоянии покоя, беспричинным снижением веса, охриплостью голоса, головокружением, ощущением нехватки воздуха, учащенным сердцебиением. Диагностирует и лечит легочную гипертензию врач-кардиолог. Кровохарканье при простуде. Банальная простуда также может стать причиной появления крови в мокроте при кашле, а виной всему воспаление горла и повреждение мелких сосудов вследствие сильного кашля. В данном случае кровохарканье не несет никакой угрозы для здоровья, особенно если носит разовый или эпизодический характер. Если же в мокроте прожилки крови присутствуют постоянно, то рекомендуем посетить терапевта и пройти полное медицинское обследование. Кровохарканье при патологиях ЖКТ. Язвенные заболевания органов пищеварительного тракта могут сопровождаться внутренним кровотечением, а следовательно, появлением кашля с кровью. Важно! При патологиях желудочно-кишечного тракта кашель будет сухим, а выделяющаяся сгустками кровь – темной и без мокроты. Правильно поставить диагноз и назначить адекватное лечение поможет врач-гастроэнтеролог. Помните о том, что кашель с кровью – симптом, который нельзя игнорировать, а уж тем более лечить без консультации и участия врача. Самолечение и потеря драгоценного времени в данном случае может стоить вам жизни.